Гмар Хатима Това, с наступающим Йом-Кипуром. Говорится в Талмуде, что когда Коэн Гадоль, первосвященник, выполнял особую службу в храме в этот святой день Йом-Кипур, то он в святая святых, в Кодеш Кадашим, заходил и приносил воскурения, особые такие воскурения, которые давали особый аромат. И говорит Талмуд интереснейшую вещь, что запах от этого аромата так распространялся, что даже козы, какие-то козлята, которые находились километры за километрами от Бейт-Амикдаша, от Иерусалима, даже они слышали этот запах. Внимание, вопрос. Зачем нам знать, что козы слышали запах этого киторета, этого воскурения? Что, нам больше не о чем знать? Талмуд не выбрасывает даже буковку на ветер. То есть, если в Талмуде что-то написано, есть какой-то смысл, какой-то урок, что-то мы должны извлечь из этого. Так зачем же Талмуд об этом говорит? Говорят мудрецы, что аромат киторета, он представляет собой нашу духовную жизнь. Потому что аромат это такая, ее нельзя потрогать, это вещь, которую ты можешь понюхать, это только вещь, которая как бы выше, это не потрогать, это понюхать. Козы – это животный мир. Они представляют нашу материальность, нашу каждодневную жизнь, наши будни. И говорит Талмуд, что запах этот доходил до коз, имеется в виду, что эта духовность Йом-Кипура, которую мы сегодня, вот в день Йом-Кипура, будем ощущать, мы не должны оставлять его в Йом-Кипуре. Мы должны его распространить и донести до наших будних дней, до нашего октября, ноября, февраля, января, каждодневной жизни нашей. Мы должны привнести эту святость на весь наш год. Почему же это делается в Йом-Кипуре? Потому что Йом-Кипур это тот момент, когда мы на самой высоте. Когда человек находится на высоте, он должен задуматься, какую новую мицву я возьму и буду делать весь этот год. Одну, может две, может три. У каждого есть свои возможности. Но человек не может просто войти в этот вот, подняться на вот эту вот высоту и спуститься ни с чем. Это наша задача. И именно поэтому Бог подарил нам этот прекрасный праздник Йом-Кипур, чтобы когда мы вошли в него, мы вышли с большим достоянием. Гмар Хатима Това.